Вас приветствует Алена Ариес. Узнайте, что стучит, гремит, на порог к вам спешит. Что это или кто это? Ой, девочки, какая-то ситуация из прошлого к вам спешит на порог. Успешное решение данной ситуации. В общем-то, какая-то ситуация, которая тянется из прошлого, она успешно решится. Прям в ближайшие, 9 дней. Так, женщина спешит к вам на порог. Женщина русая, от светлого до темного. Такая приветливая, доброжелательная, улыбчивая, может быть, подруга, родственница, знакомая. И мужчина к вам спешит на порог, тоже шатен, с голубыми или зелеными глазами, обаятельный, очаровательный, добрый, щедрый, веселый. Дело в том, что он с этой женщиной, либо это муж и жена, к вам спешат, может быть, родственники или друзья ваши, вот, либо они между собой родственники. Так, еще, успех, какая-то ситуация из прошлого очень успешно решится. Что за ситуация? Честно говоря, не вижу. Я понимаю, что у вас у всех будут какие-то свои разные ситуации. Ситуация, которую вы пытались решать, прилагали неимоверные усилия, но она не решалась. Напишите, пожалуйста, в комментариях, что это за ситуация. Потом оставили эту ситуацию, решили, не решается, бог с ней, да? Может быть, судебный процесс, девочки, у кого-то проиграться. Связан с официальными органами и с какой-то женщиной. Может быть, по поводу долга, алиментов. Карты показывают, что удачно очень решится ситуация. Именно удачно для вас. То есть вы будете довольны и счастливы. Может быть, ситуация, связанная с деньгами. Я уже сказала, с деньгами, наследством, с какими-то долгами, может быть. Причем с деньгами не обязательно, что вам должны вернуть, да. Может быть, у вас какие-то кредиты, задолженности, там еще что-то. Ипотека, может решиться тут ситуация. Причем может быть не полное списание, например, реструктуризация кредитов, да, или отсрочка, или там еще что-то. Самое главное, что удачно решится данный вопрос. И ждет вас, смотрите, радость, счастье и удовольствие. Если вам нужна лично моя помощь для рассмотрения какой-то вашей ситуации более детально, в личной жизни или в любой другой сфере, пишите мне на Viber, WhatsApp, Telegram по этому номеру и регистрируйтесь на курс обучения Таро. Пока еще его стоимость 500 рублей сегодня и завтра. Ссылочка на курс внизу в описании и в моем первом комментарии.